чем преимущество барбекю комплекса? Постараюсь кратко перечислить. Первое – это долговечность. Мы даем гарантию 10 лет. Второе – можно готовить в любую погоду. Третье – это возможность большее количество порций готовить одновременно и большее разнообразие. Четвертое – это дым в дымоход, а не в лицо. Пятое – не нужно специально подготавливать и собирать все готово и так, то есть положил дрова, разжег. Значит, шестое – барбекю комплекс, он создает уют на любой террасе, в любой беседке. Это как бы украшение интерьера. Седьмой пункт – функциональность. То есть можно различные решетки использовать, различные грили. Последний пункт я бы отметил – это тепло. Этот барбекю комплекс, он способен обогреть как камин. Наши барбекю комплексы оснащаются такими каминами барбекю, на которых можно и готовить, и наслаждаться огнем. Если вы хотите кто-то на своем участке подобное осуществить, то обращайтесь к нам. Мы воплотим в реальность вашу мечту.